Всем привет! И сегодня я снимаю видео, которое посвящено рубрике «Самые милые животные». Ну, конечно же, здесь их несколько. И это все для вас. Вы меня не видите, потому что я на полу, а у меня еще на полу телефон, и мне неудобно смотреть. Так что придется вам видеть только мое лицо, ну то есть рот. Ну что ж, давайте начнем. Первый, кто у нас идет, это Хаски. Хаски, она такая мимимишечная. Вы видели на телефоне вообще, как они будут выглядеть? Самые мимимишечные собачки. Следующий будет у нас собачка, которая в футболочке и еще катает мячик. Она такая миленькая, такая пушистенькая. У нее такой пушистый хвостик, она так на лайку похожа. Мне прям нравится. Следующий будет кролик. Он такой беленький и сидит на камешке. Такой миленький, мимишечный. Следующий будет это у нас самая пушистая собачка на планете. Ну, не самая пушистая, а самая маленькая и пушистая. Она такая миленькая, у нее такой прикольный носик и глазки. Вам нравится? Да? Если нравится, ставь лайк. А теперь мы на следующий будет кролик. Но мне кажется, что это белочка. Слишком сильно на нее похож. У нее такие миленькие глазки, но у меня такое ощущение, как будто это игрушка. Так что начнем дальше. Следующая будет мимимишечная панда, которую держит на ручках. Она такая миленькая, с открытым ротиком. Или не с открытым, ну я не знаю. Она такая миленькая, малюсенькая, мимимишечная. Те, кто тоже любит животных мимимишечных, ставь лайк. Следующий будет тоже пушистая собачка на примере белой, только она чуть-чуть побелистая и черненькая такая. Мне нравится, а вам? Кстати, да, вы можете сделать репост к видео. Ну а теперь следующая собака. И следующая у нас собачка будет, это такая тоже мимишечная, с чуть-чуть ротиком. Ну, я точно не помню, какая у нее порода. Извините, то, что сказала слово пародия, ну, порода. Итак, эта собачка очень мимимишечная. Ее можно встретить где угодно. У хозяев, у одноклассников. У меня много людей ходят с такими мимимишечными собачками. Они самые прикольные собаки. Их можно погладить, там, чуть-чуть подразнить, но они на это не поведутся. Ну, я встречала одну собаку, чуть-чуть дразнил там, но он все равно на это не повелся, ему было пофигу. Ну, а на этот раз у меня чуть ли не цапнул. А на этом пока все. Ставь лайк, а также нажимай на сердечко, которое будет у меня ВКонтакте. Ставь лайк. Еще раз повторяю и нажимай на сердечко. Лайк, сердечко, лайк, сердечко, лайк, сердечко. Йоу!